Здравствуйте, здравствуйте! Я вас приветствую на канале Путь к себе. Меня зовут Анна. И сегодня что-то мне вот хочется взять Таро. Опять-таки, мне очень понравилось работать без темы изначальной, поэтому пока не могу сказать, что это будет, но вы, скорее всего, будете уже об этом знать, потому что видео я как-то назову. Потому что расклад снимается заранее. Ну, давайте посмотрим. Пока выпадают очень женские темы, давайте попросим какую-нибудь такую тему, которая будет и для мужчин, и для женщин, потому что мужчины тоже смотрят, пишут комментарии. Огромное вам спасибо за это в том числе. Мне очень приятно то, что и мужчины к этому всему, так скажем, приобщаются. Потому что, может, это, конечно, мое какое-то ограничивающее убеждение, но мне кажется, что это чаще всего мужчинами как-то отрицается. Хотя, может, вы смотрите втихаря и никому не говорите. Ну и женщины бывают втихаря смотрят, знаете. Так, давайте посмотрим, что же у нас с вами тут интересного. Так, у нас здесь с вами интересная тема. Наконец-то не про отношения. Хотя первые выпали влюбленные, но просто уже было столько на женственность, на отношения. Здесь у нас с вами про дело по душе. Я бы не назвала это, как, знаете, дело жизни, предназначение какое-то. Здесь говорится о том, что нужно двигаться в сторону того, что вам нравится делать, в сторону того, что вы любите, больше уделять этому внимание, больше смотреть в эту сторону, больше раскрывать в своей, возможно, здесь не говорится, здесь может быть о смене сферы, да, но здесь также и о том, что в вашей сфере, там, где вы уже работаете, вы можете посмотреть на какие-то другие направления, да, взять какие-то другие обязанности, которые вам, естественно, нравятся, да, то есть если есть что-то, что вам нравится, ну, например, вы маркетолог, да, и вам нравится еще и пиар-сфера, например, организовывать какие-то там мероприятия или договариваться с какими-то печатными изданиями, вы можете изъявить вашу инициативу, чтобы взять это направление. То есть взять что-то, что вам нравится, что вам по душе, либо развить это, либо там, нарисовать креативы сами, если вы там рисуете, художник. То есть про, возможно, какую-то монетизацию хобби, если вы, например, мама в декрете, да, у вас есть какое-то хобби, вы варите там мыло, вяжете, делаете свечи или хотели бы этим заниматься, да, то вполне настало время этим и заняться. Кто-то может писать, кто-то даже может комнатные растения выращивать на продажу. Ну, а почему нет, если вы садовод и вам нравится? Почему бы и да, как говорится. И здесь о том, что вы можете получать за это деньги. То есть вы можете либо увеличить ваш доход, да, взяв дополнительные обязанности, да, либо вы можете монетизировать какой-то стороннюю сферу, да, которая либо не касается вашей работы, ну, так скажем, вы можете, например, там на выходных фотографировать, да, либо рисовать, либо вязать, да, если у вас есть своя работа,
основная, да, вы можете что-то, ваше хобби, которое вы делаете на выходных, можете как-то монетизировать и получать за это вполне приятный бонус, да, в виде денежного обмена с миром. Ну, либо у вас какие-то услуги, там, вы стилист, визажист, да, поете очень классно, можете выступать где-то. То здесь о том, посмотрите на ваши какие-то таланты, которым вы вполне можете монетизировать. Да, что вам даст большую уверенность в себе, развитие этих талантов. Кого-то, может, это даже перерастет в какую-то новую карьеру, в новый бизнес, в что-то новое такое. Да. Да, просто да. То есть в дальнейшем вполне это может мало-помалу, так скажем, перерасти в что-то большее. То есть сначала это монетизируемое хобби, да, есть такая тема, как слэш-карьера, то есть у вас какие-то 2 работы, и вы будете еще бонусом от этого очень сильно наполняться. Да, если сейчас вы, например, работаете на нелюбимой работе, но берете какие-то обязанности, которые вам нравятся, вы можете там поменять либо отдел, либо, как он называется, ну, отдел, да, либо не отделение, как... Не суть, я думаю, вы поняли. Можете переехать, так скажем, на новое место в той же фирме, да, на новую должность какую-то. И можете пойти немножко по другому пути. Опять-таки, кто-то может и сменить компанию, сменить сферу, а кто-то может развиться и в своей компании, в своей сфере, либо взять какое-то дополнительное направление или хобби, и из этого вырастет что-то очень интересное, новое. И оно будет вам давать намного больше энергии, и вы будете вдохновляться, и тогда что? У вас могут открыться, ну, опять-таки, перспективы по деньгам, опять-таки, энергии станет еще больше, вы будете более реализованы, мышление поменяется, вы прям посмотрите и под другим углом и на себя, и на мир в целом. То есть это может дать вам такой очень классный толчок в развитии, ну, на новую ступеньку, да, не скажу, что прям уровень новый, но как минимум это будет новая ступенька. Отлично, я считаю, шикарно. Так, у нас это про что? Интересно как. Смотрите, у вас могут появиться вообще совершенно новые идеи, да, то есть идея за идеей цепляется, у вас, то есть еще какая-то новая идея, да, и, во-первых, у вас начинается движуха, да, какая-то, вы перестаете, кто вот особенно был, работа-дом, ничего интересного не было, да, это вот, знаете, как продолжение того расклада, да, разговор с душой про предназначение, да, вот это вот как следствие, да, следующего. И, соответственно, вы выходите вот из этого уныния какого-то, не хочуха, вот это вот, ничего не хочу, работа, дом, ничего не интересно, и у вас как бы загорается лампочка, ого, идеи есть, вот это хочу, а вот это что интересно, вы начинаете управлять, ну, так, если прям голословно говорить, своей жизнью, да, вы начинаете смотреть на новые горизонты, вы становитесь увереннее в себе, вы понимаете, насколько вы вот сидели в каком-то вот, ну, копошении совершенно не там, и у кого-то даже могут быть мысли, а почему я раньше этого не сделал, почему я раньше не решился, но, видимо, сейчас пришло время это сделать. Так, это у нас что?
У кого-то даже голова перестанет болеть, у кого были головные боли. Отлично. Смотрите, мы с вами из королевы Пентаклей переходим в короля Пентаклей. Вот когда вы наконец-то поймете, как это работает, наконец-то вы начнете это все притворять в жизнь, действовать в своей жизни, начнете брать ответственность на себя за то, что у вас происходит, то есть стремиться к своим мечтам, перестать думать о том, что это как-то невозможно, что я не знаю, как это сделать. Кому, кстати, интересно, там у меня видео есть, больше похожее на подкаст, оно без расклада. Там даю технику, как вот это вот, что понимаю, что надо что-то менять, надо что-то делать, но не знаю как. Вот вам очень поможет, как бы мягко сказать, мозги вставить, что ли, получить какие-то свои инсайты, осознания, да, и по-другому взглянуть на ситуацию. Так, что у нас еще интересно? Ограничения у нас спадут, да, опять идей будет очень много. Вы поймете, что вы больше, чем вот эти ваши какие-то ограничения. Кто-то прям в страхе пойдет. Но здесь у всех будет по-разному, потому что разные люди смотрят. Но кто-то прям вот конкретно пойдет в страхи, поймет, что он перерос эти страхи, и что пора уже прям что-то более глобальное, да, поменять. Да. Кто-то прям на исцеление пойдет и получит новый шанс. Вот это, конечно, не совсем для всех, но те, кто пойдет прорабатывать, возможно, какие-то кармические моменты, возможно, какие-то застарелые травмы, там, да, возможно, детские обиды, там вот то, что с родителями, с бывшими партнерами, то есть там, где вот ваше сердце было открыто, после этого, если вы это проработаете, да, услышите меня, пожалуйста, тот, кто не пойдет ничего делать, у вас вот, может проиграться то, что вот было до этого, а здесь для тех, кто действительно пойдет исцеляться. Кто пойдет исцеляться, тот может получить прям очень жирный шанс на что-то новое. Исцелит свои чувства, эмоции, и проявляться будет больше. Да, вот вырастет так называемый эмоциональный интеллект. По-моему, есть книжка про это. Я думаю, что в YouTube тоже полно всяких видео про эмоциональный интеллект. Вот здесь вот про про эмоции застрявшие. Вам нужно это убирать из себя, да, очень много каких-то подавленных эмоций в этих травмах остались, чтобы получить этот новый шанс. Также эти застрявшие эмоции, они не дают вам, во-первых, быть свободным, да, то есть они управляют вашими решениями, порой они не дают вам принимать какие-то взвешенные решения. Когда вы эти эмоции убираете, вы начинаете принимать решения более мудро, что ли. Как говорится, холодный ум, да, это всегда плюсом. Если говорить не про ум, то вы начинаете чувствовать свою интуицию, вам начинают подсказывать, то есть вы идете не из страха, а идете из любви к себе. Вы идете из спокойствия, из какого-то комфорта, да. И вот здесь как раз про то, что ваш эмоциональный интеллект, он вырастает. У кого-то начинается даже, скажем так, уровень любви, творческой какой-то энергии, он возрастает, и вам есть чем делиться с другими. Вы прям как солнышко становится. Людям хотят рядом с вами погреться, потому что вы уже не берете у них, да, вы от них не зависите, чтобы там получить какое-то тепло, поддержку, а вы сами становитесь для них таким вот шариком энергии, потому что вот вы убираете блоки, и, соответственно, у вас это все возрастает. Да, опять идеи какие-то появляются. Здесь пока я бы сказала все. На этом мы закончим. Очень классный расклад, я вас поздравляю, особенно тех, кто все-таки решится пойти прорабатывать какими-то своими способами. Если
вы хотите, можете это сделать со мной, какие-то запросы проработать, слово забыла. Соответственно, я буду рада вашим лайкам, подпискам, комментариям, вашим резонансам, вопросам, чему-то еще, чем вы хотите поделиться в комментариях. Я все комментарии как минимум читаю, пока у меня есть возможность на них отвечать. Прошу прощения, уже заговариваюсь, не первое видео и уже час ночи, соответственно, но стараюсь, чтобы было энергично. Не всегда получается, но как есть уже. Соответственно, даже голос садится уже. Спасибо вам огромное за то, что вы были сегодня со мной. Я надеюсь, вы получили свои инсайты, свою информацию. А если нет, ну, значит, наверное, не ваш расклад, скорее всего, если для вас здесь информации не было. А кому-то, я прям вижу, очень нужно было это услышать. Я даже подозреваю, кому. Привет вам. Вот, спасибо вам огромное. Хорошего вам времени и до новых встреч. Пока-пока.